Будьте благословенны, дорогие братья и сестры во Христе. Пусть Божий мир и благодать пребудет с вами вместе сегодня целый день. Сегодня мы перейдем на изучение книгу Бытие, 49 главу, предпоследнюю главу. По теме вы знаете, как благословение и проклятие выходят в нашу жизнь. Каким образом благословение выходит на человека, и проклятие тоже нападает на человека. Вы знаете, много случаев бывает, но сегодня этот контекст учит нас, каким образом или благословение, или проклятие приходит на нашу жизнь. Но, вернее, хотя именно проклятие пришло, или провозглашено на нашу жизнь, но это проклятие тоже можно поменяться на благословение на нашу жизнь. Вот интересные вещи мы увидим сегодня. Сегодня первый и второй стих, когда мы смотрим, Яков призовет свои 12 сыновей, чтобы последнее благословение передавать им. Вернее, не только благословение, тоже проклятие. Это как будто наследие для них духовное. И призвал Яков сыновей своих и сказал: соберитесь, я возвещу вам, что будет с вами в грядущие дни. Значит, Яков, будучи отец, он знает каждого сына, их житие, их характер, их мотив, их попытку своей жизни. И поэтому он не просто благословляет одного, другого проклинает, но он, зная каждого человека, их хотение, их характер, их мотив, все. И он начинает именно благословить или проклинать. Чтобы это каждый сын, слушая это последнее слово от отца, задумывался о себе. Это очень важное слово. Часто многие отцы, когда перед смертью, тоже созовет своих сыновей и научит их, говоря: у тебя такое хорошее есть, но вот это очень печально для меня, я переживаю за тебя. И сынок говорит, что папа, не переживайте, я все равно буду хорошо. Но вот таким образом. Но мы должны очень внимать на то, что наш духовный отец или физический отец говорит нам. Потому что они видят, кто ты. Согласен со мной? И говорит, что сойдитесь и послушайте сны Якова. Послушайте Израиля, отца вашего. Вот поэтому он предупреждает. Что я говорю, вы внимательно слушайте. И почему в вашей жизни в дальнейшем или благословение, или проклятие, или что-то неудачно, вы знаете, почему так происходит. И зная, и понимая, и глубоко осознавая, вы можете изменить вашу судьбу. Может быть, таким образом Яков дает слово последнее каждому сыну. Допустим, по очереди Рувим, Симон, Левит и Иуда по очереди. Первый сын, второй, третий, четвертый сын. Но сегодня именно через этот контекст он именно приговорил слабо благословение или проклятие на 12 своих сыновей, но только важные люди мы увидим. Первый – это Рувим. Вот, интересно, о Рувиме он больше не благословит, но можно сказать, как будто проклинает. Потому что он говорит, что не будешь преимуществовать. Значит, он не будет стать высоким. Хотя у него есть сила, хотя у него есть такое достоинство, хотя у него есть блеск, но у него, как он кипяток. Внутри есть какое-то сексуальное желание, не может именно сдержать себя. Как кипяток, просто кипит. И каким образом? Сексуальное желание он не мог именно удалять от себя и контролировать себя. И таким образом он загрязнял постель своего отца. Значит, он переспал наложницей своего отца. И таким образом Рувим, наоборот, он навел на себя проклятие.
Знаете, что хотя именно Рубим ошибся или грешил перед отцом своим, но отец должен благословить, вы можете так думать. Но если Яков так сказал, есть причина. Потому что у Рубима такой характер, как кипяток, не может сдержать себя. Яков увидит. И может быть, через это слово хотел предупреждать своего первого сына. Вот, это Рубим. Второе, Шимон и Левит. Смотрите, они тоже получили проклятие. Прямо говорит, что проклят гнев их, ибо жесток ярость их, ибо свирепа, значит, очень жестокий. Разделю их по Якове и рассею их по Израиле. Значит, они будут рассеяны, не будут жить вместе. Это проклятие же. Даже сказал, что ваш гнев проклят. Почему он говорит? Вот в 5, 6, 7 стихе, если прочитаем, Яков так проклинает, почему он не мог забывать события, которые произошло в Сихеме. Помните, впереди мы увидели, что как только Яков пошел в ханаанскую землю, он жил в Сихеме. Он в Сихеме, там его последняя дочь Дина пошла, чтобы смотреть женщины и девушки, как в Сихеме, как живут. Немножко секулярно стало. И именно от сихемский лидер именно насиловал Дину. Из-за этого это братья Якова очень гневались. И они между собой собирались. Не сообщили, что это собрание или решение собрания своему отцу даже. Они мечом убили сихемским мужчиной. Все истребили. Жестоко. Гнев был. Человеческий гнев. Это не мишпати человека. Это не Божий характер. Даже не сообщил своему лидеру семейному, своему отцу Якову. Яков потом услышал, он ужаснулся, он сильно страшился, он чужой человек, пришельцы, своя семья. И пришли в Сихеме живут как именно чужой. И теперь уже все убили их. Он не мог вообще просто ночами спать. И поэтому он никогда не мог забывать об этом вещи. Как сыновья, не советуя со мною, творит такое именно жестокое дело. Вот это опасает нашу жизнь и нашу семью. И поэтому он увидел, что там среди его сыновья Шимон и Левит, 2 человека впереди идет. И именно, как будто именно агитали своих братьев, что вместе пошли, убили их. И поэтому Яков, помня это, потом наблюдал, наверное, их жизнь. И Яков понял, что у них есть такая жестокость. Смелость, если по-хорошему, но жестокость, которая именно может причинить боль другим людям. И даже убивать людей. И Яков именно поэтому проклинает. Через это проклятие. Хотел, наверное, Яков, чтобы Шимон Левит, понимая, вот этот характер жестокий или смелый, чтобы использован для Господа Бога. В таком намерении, наверное, Яков проклинал свои 2 именно сыновья. В конце концов, в самом деле так случилось. Это как пророческое проклятие. Шимон и Левит, их колены, они рассеяны во всей Израиле. Но колен Левит, слава Богу, их проклятие поменял на благословение для своей жизни. Как это случилось? Хотя здесь не написано. Знаете, когда мы прочитаем Исход, там Моисей поднялся на гору 40 дня постя, чтобы получить 1000 заповедей, 2 скрижала. И он пускался после 40 дней поста и увидел, что именно израильский народ, они своими челотами делали золотого тельца во главе Аарона. И они, говорят, кричали: мы возвращаем Египет. Это золотой телец, это наш Бог, который вывел нас из Египта. Мы давайте возвращаемся. Вот так они говорили. Бог смотрел идолослужение своим народом. Он не мог удержать свой гнев. Я хочу истребить все. Моисей заступил между Богом и своего народа, который именно идолам хочет повиноваться и поклоняться.
И именно хотел утишить гнев Божий, но Бог не хотел прощать. Кто может заступить за меня, чтобы отомстить этого народа? Моисей уверил себя. Я хочу истребить от тебя великий народ, я делаю, я могу. Но Моисей попросил. Тогда Бог сказал, кто может заступить меня из 12 коленей? Колен Левит вышел. И за Господа Бога начал отомстить своего народа, своих братьев, конечно. Это жестокие вещи. Но именно Левит хотел утишить Божий гнев. Успел. Бог потом, конечно, очень жалел за то, что он делал. Но Левит жестокий именно колен. Но именно это смелый характер использован был для того, чтобы утишить Божий гнев. Значит, этот Левит понравился Господу Богу. Бог потом выбирает Левит, отделит от 12 колена и расширяет по всей Израиле каждому колену, которые живут в города, и чтобы Левит стал таким священником, учить Слово Божие. И также колен Левиты, чтобы служили в Божьем храме. Значит, Левит, именно утиша Божьего гнева, используя свой жестокий характер на смелый характер для Господа Бога, поменял проклятие на благословение. Поэтому я говорю, что, дорогие наши, хотя, может быть, мы грешили перед Богом, хотя, может быть, мы именно огорчали Господа Бога, поэтому мы получили проклятие. Но если мы используем свой характер, как Левит, жестокий, но смелым, поменяющий, тогда проклятие, которое навело на себя, может быть, изменится на благословение. Это очень важный урок мы получаем через это слово Якова. Еще дальше Иуда. Мы хорошо знаем, что Иуда, он есть человек, который именно впереди пошел и предлагал братьям своим продать Иосифа рабом. Конечно, это нельзя, но на самом деле Иуда хотел спасти жизнь Якова. Давайте мы не трогаем его, значит, не убиваем его, но просто продадим. Значит, он хотел спасти Иосиф, но все равно он впереди был, чтобы именно продать Иосифа. Но потом, когда именно стало такое время, что спасти Беньямина, он себя залогом отдает, покаяться. Я именно продал Иосифа, я именно впереди пошел, чтобы и предлагал братьям, чтобы продать Иосифа. Из-за этого эта беда случилась, он думал, Иуда. И наоборот, теперь хочет спасти Беньямина. И через это хочет залогом себя перед отцом своим Якова, чтобы именно утешить своего отца Якова. Иосиф увидел. Иосиф увидел это деяние, это именно то, что Иуда делает. И поэтому Иосиф теперь открыл себя своим братьям. Помните, впереди я рассказал об этом. Иуда, этот человек, конечно, он участвовал на продаже своего братишку Иосифа, но он, во-первых, покаялся перед Богом. Во-вторых, даже себя, свою жизнь залогом отдает ради того, чтобы именно спасти Беньямина и вернуть отцу своему Якова, чтобы Яков не переживал, не разочаровал, не умирал. Значит, Иуда был человек, который себя дает залогом, возмездием для другого греха. Вот, даже чтобы для своего отца, семейного лидера, и он переживает. Знаешь, это как пример, как образец Мессия, который Иисус Христос пришел на землю и залогом себя отдает за греха нашего. Поэтому Яков увидел в Иуде такое сердце, чтобы себя отдает залогом, как искупитель. И поэтому он благословит Иуда. Вот смотрите, по 7 по 12 стиха, особенно по 7 стихе, Иуда, тебя восхвалят братья твои. Сейчас не отойдет скипетр от Иуды. Значит, царь из колена Иуды придет. И законодатель отстреслил его.
то коли не придет примиритель, то есть Мессия, и ему покорность народа. Значит, все народы поклоняются ему, покорно будет. Значит, он из него выходит царь, из него приходит Мессия, примиритель между Богом и человеком. Вот таким образом, в самом деле, по его благословению Якова, именно пришел Иисус Христос из колена Юдиной. Царь Давид из колена Юдиной. Смотрите, насколько важно, чтобы глаза Отца, глаза духовного лидера прямо увидит, что именно в нем, что есть и как Бог будет использоваться. Это глаза Отца, глаза духовного лидера. Слава нашему Господу. Дальше идем Иосиф. Остальные колены давайте мы бы самим изучайте и слушайте именно от других людей. Но Иосиф говорит, что Иосиф отрасль плодоносного дерева. Отрасль плодоносного дерева над источником. Ветви его простираются над стеною. Что означает? Именно над источником стоит плодоносное дерево. Значит, расцветает и дает много плодов, которые именно излечат людей. Это есть Иосиф, колен Иосиф. Поэтому он именно не только себе хорошо процветает в своей жизни, но говорит, что ветви его простираются на стеной. Значит, другие тоже, другим дает это благо. Значит, спасал свои братья и также всю семью Якова. Об этом Иосифе говорит. 23, 4, 5 и дальше сильно благословит Яков Иосифа. Конечно, в Иосифе был уникальный талант именно истолковать сны. Не только это. У него есть такое именно сердце, чтобы именно послушаться своему отцу и также даст благо, поступать не по своему выгоду, но чтобы именно за выгода чужого человека. Вот смотрите, и даже он в тюрьме помог утешить других узников. Смотрите, это сердце Иосифа. Конечно, именно Яков благословит, и, конечно, Яков увидит в Иосифе такой уникальный характер Божий и благословляет его. Но он предупреждает, не возгордился, не возгордись, потому что это все дары, это благословение от Бога твоего Отца. Потому что Яков, я служу Господу Богу. И Бог, который именно меня призвал и благословил тебя, ты никогда не забывай, не гордись из-за этого. Как будто так говорит. В 25 стихе, смотрите, от Бога Отца твоего, который и да поможет тебе, и от Всемогущего, который и да благословит тебя благословениями небесными свыше, благословениями бездны, лежащей долу, благословениями сосцов и утробы, благословениями Отца твоего, которые превышают благословения гор древних и приятности холмов вечных. Да будут они на голове Иосифа и на темени избранного между братьями твоими. Аллилуйя. Значит, Яков так сильно благословит Иосифа, потому что в нем есть уникальный Божий характер. Аллилуйя. И Божья мудрость. У тебя какой характер есть? У тебя какой черта есть? У тебя какой стиль жизни есть? Как Рубин, как Симон и Левит, как Иуда, как Иосиф. Подумай об этом. И очень важно, каким образом Яков благословил свои сыновья. Значит, давайте по 7 стихе об этом описывает. Вот все 12 колен Израилевы. И вот что сказал им отец их. И благословил их, и дал им благословение каждому свое. По их сосуду. У каждого человека был сосуд. Рубин, как кипяток, не может выдержать. Симон Левит жестокий, но смелый. Вот Иуда,
он за ступить другого человека, как залогом себя отдает, чтобы спасти брата. Вот Иосиф, у него уникальный характер. У каждого был сосуд. Уникальный характер. Дорогие наши. И Бог хочет, чтобы благословить тебя по твоему сосуду, по своему. Меня благословит, мою жену благословит, вас благословит. Есть причина, потому что твой сосуд такой. Теперь наша задача, чтобы смотреть наш сосуд. В самом деле я какой человек. Из-за этого какой именно проклятие навел на себя или благословение навел на себя. Но наша задача, понимая, осознавая, я какой сосуд, и чтобы именно делать проклятие на благословение. И благословение еще умножится. Это именно цель этой проповеди. И мы будем кончать, вот друг друга рассказывайте о своем таланте, о своем сосуде. И молимся, чтобы Господь Бог помоги мне, чтобы это проклятие ушло и стало благословением. И также, чтобы умножалось это благословение. И это передано нашим детям, чтобы через это осознали себя и начали именно жить по благословению Божьим. Аминь. Будьте благословенны.